Русская сказка в обработке Константина Ушинского. Петух и собака. Жили старичок со старушкой. В большой бедности им жить-поживать приходилось. Только и было у них добра, что петух и собака. Да и тех они плохо кормили. Вот собака и говорит петуху: «Давай, брат Петька, уйдем в лес, здесь нам житье плохое». «Уйдем», — говорит петух, — «хуже не будет». Вот и пошли они, куда глаза глядят. Пробродили целый день, стало смеркаться, пора на ночлег приставать. Сошли они с дороги в лес и выбрали большое дуплистое дерево. Петух взлетел на сук, собака залезла в дупло и заснули. Утром, только что заря стала заниматься, петух и закричал: «Ку-ку-ку!» Услыхала петуха лиса, и захотелось ей петушиным мясом полакомиться. Вот она подошла к дереву и стала петуха расхваливать. «Вот петух так петух! Такой птицы я никогда не видывала. И перышки-то какие красивые, и гребень-то какой красный, и голос-то какой звонкий. Пойдем ко мне в гости, у меня сегодня новоселье, и для тебя много горошку припасено». «Хорошо, — говорит петух, — только мне одному идти никак нельзя, со мной товарищ». «Вот какое счастье привалило, — подумала лиса, — вместо одного петуха будет два». «Где же твой товарищ?» — спрашивает она. «Я и его в гости позову». «Там, в дупле ночует», — отвечает петух. Лиса кинулась в дупло, а собака ее за нос цап, потрепала, прогнала лису. Конец сказки. Ставьте лайки, включайте колокольчик и подписывайтесь на канал Мультсити.